самый подробный. Видео Ну снимали. вот, а это уже Это третий дальше раз. туда. Да, поэтому здесь такой... Вот, смотрите. Они еще, видите, их даже не видно до конца, они под облаками. А там наверху уже в облаках люди сидят. Вау! Вот, на самый верх вас загнать. Их даже, видишь, верхушку небоскребов не видно. Я вообще ничего не вижу. Самые высокие здания Кроме... Европы. Высотища. Ну, у нас ведет правильно, да? Все, мы на это все. Дальше я уже знаю дорогу. Дальше мне уже навигатор не нужен. Он только... Это просто этот съезд чудной какой-то. И вот эти новые съезды, я в них. Все, и до Варшавы сейчас. Все, только там, я тебе говорю, есть Вот, прям... смотрите, сблизи-то. Они все... А боковое окно, Андрюш, дед, не мешай рулить. Клево. Нифига там за облаками. Да, вот это Москва, конечно. Слушайте, я к чему? Видали? А представляете, оттуда спрыгнуть? Даже Ну, я тебе не останется ничего. Даже в GTA не Одна какашка. расплющенная. Даже в GTA хуже небоскреб. Мы в тот раз в GTA 5 у друга играли, там такая вершина. Да, помнишь, а помнишь, дядя Женя нам давал играть в GTA 5? Там еще... Ты говорил, у тебя своя. Я сказал, дядя Женя. Вон, смотри, там еще с той стороны. Вау, вау. Туннель будем ходить. Нет, Вау. там такая хитрость. Тут На МКАД он нас ведет. не ведет у нас на МКАД. Или ведет по плане. На МКАД. Не надо. Через центр не хочет нас. Зачем через это? Поехал. Ну, на Варшаву он нас не хочет везти. Да. Сейчас он сообразит, проедешь. Все. Он выводит на МКАД. Все, ехай прямо, видишь, проспект, видишь, все.